Собственно, пока мы едем на объект, а это ни много ни мало 23 километра, мы 31. Мы с Алексеем Владимировичем хотели бы рассказать о способах подключения стиральной машины к канализации. Самый простой способ, знакомый многим, это под раковиной вот такой вот отвод. Ниже получается сифон от раковины, выше раковины. И вот такой отвод для стиральной машины. Это самый простой первый вариант.